Привет, сегодня я провожу голосование, ну, кто проголосует за Каденс, э, а кто за Пинки Пай. Мне кажется, то, что лучше Каденс, она как бы разговаривает. Блин. Да что ж такое, ну вот. Давай потанцуем? Там музыка сейчас будет это не интересно, мне кажется. А Пинки Пэ у нас обычная пони. Вот. Ну, косичку я вам расплету и покажу вам. Может, она вам больше понравится. Еще, ребят. Хотя я фанат Карая что сейчас она у меня в игрушках потерялась. Ну, я имею в виду по там, Животные леса, Мир Юрского периода. Я вряд ли думаю, то, что она вам с распущенными волосами понравится. Ща. Кстати, э, у нас я как бы выкладывала видео на э, рубрику одну, кто голосует, тоже э, про рисунки. Мы, конечно, судим будем с Машей. Маша, честно, судит, я тоже. Сейчас, ребят. Осталось только расчесать. А то без расчески вот ужас какой-то. Э, ну, э, Подпишитесь, пожалуйста, на мой канал, ставьте лайки, я с вами не прощаюсь. Я делаю прическу ей. Она будет как обычная. Как с такими волосами кудрявыми. Пиккипай. как с распущенными. Как ведьма за кого проголосуйте решать вам всем пока до новых встреч пока пока!